Когда мне будет 85? Когда начну я тапочки терять? В бульоне размягчать кусочки хлеба? Вязать излишне длинные шарфы? Ходить, держась за стены и шкафы? И долго-долго вглядываться в небо? Когда все женское, что мне сейчас дано, истратится, и станет все равно? Уснуть, проснуться или не проснуться? Из виданного на своем веку я бережно твой образ извлеку и чуть заметно губы улыбнутся. Когда мне будет 85, по дому буду твои тапочки искать. Ворчать на то, что трудно мне сгибаться. Носить какие-то нелепые шарфы из тех, что для меня связала ты. А утром, просыпаясь до рассвета, прислушаюсь к дыханию твоему. Вдруг улыбнусь и тихо обниму. Когда мне будет 85, с тебя пылинки буду я сдувать. Твои седые букли поправлять. И, взявшись за руки, по скверику гулять. И нам не страшно будет умирать, когда нам будет 85.